Идет ночная разгрузка. Почти все кирпичи уже разгрузили. Одни отвертки захватили все кирпичи. Ясно. Сложили все под номером 1, которые промаркированы сюда. И сюда все остальное. Завтра еще вторая ходка пойдет. Осенние звуки деревни. Сегодня тепло, я в футболке стою. Утки, там слышно. Сейчас не так, а вечером вообще там гвалт такой стоял. Там лебеди готовятся к отплытию. А вон рыбаки плывут. Даже не вижу, что снимаю. Поехали за второй партией кирпичей. Дед поехал место ягодное проверить. А я остался на охране и обороне объекта. Сейчас посижу тут минут 20, пока он проверит. Поспим в прицепе. Осень настоящая, уже золотая. В лесу хорошо. Сегодня теплынь, конечно, это вообще атас. Внезапно был уже такой дубак. Ощущение было, что скоро снег пойдет, а тут бабье лето. Ну вот он и вернулся. Спустя почти полчаса. Сейчас погоним. Желудок уже требует обеда. Где-то побежал, тосол кипит. Лопнул шланг. Побежала. Сейчас надо ждать, пока машина стынет, обрезать его и на хомут посадить. Дед снял монструозные колеса. Были 235 на 90, сейчас 215 на 70. И стала нормально машина ехать, меньше нагрузка. То есть на долгую работу каждый день колеса нужны все-таки поменьше. Кадет там пошел в лес. Он тут туда чернику ободрал все. Остатки остались. Хорошо в лесу. Осенним. Погода, конечно, класс. Старая потекшая технология. Отсюда побежала. Отрезали. Не вижу, где он тут. Вот так он через хомут побежал или что? Нет, рядом с хомутом. Там он тут трещина была. Вот тут он треснул и побежала. Ясно. Ой. На тему важности иметь всегда с собой хомут. снять-то двигатель пока поменьше. Еще один такой. И оно уже не хватит. Все, что вытекло, возвращается в машину. Интересно, сколько там грязи попало. Да. Не может. Выпускаем воздух. Не. Под наклоном машина стоит. Здесь отсоединили, чтобы воздух ходил.
переставили машину колесом на бугорок. И убежала сразу. Ремонт окончен, не хватило чуть тосола. Сейчас поедем до воды ближайшей. Дольем. Заливаем воду. Так, загрузили машину. Тут глина, еще немного кирпичей. Тут 2 слоя кирпичей у нас, вата, колеса, 2 палеты еще взяли. Сейчас развесовку меняем, чтобы меньше на машине было, больше на прицеп кинуть. Получается, назад больше давит, там приподнимает. Это у нас оператор, летатель. Бесплатная рабочая сила. Да, заодно. Все. Теперь будем очень медленно ползти 80 километров. Так, разгрузили все сюда, попытались разложить по номерам, там единичек больше всего, ну так, стопочками. Завтра начну раскладывать все, чтобы было ясно, где что лежит, более подробно. Сегодня мы уже запарились, пойдем в баню. Всем пока. Сеню я не отправлю с тобой. Да, ну такую погоду он будет сырой весь сразу. Привет, новый день на нашем телепроекте. У нас тут помощь приехала. Из Южной Абхазии. Да, ближе помощников не нашлось. Промазываем огнебиозащиты. Крышу, то, что у меня руки все не доходили сделать. Сейчас начали, потом еще будем уширять. Не знаю, в этом году получится, не получится. А я начал прикидывать печку. Значит, что у нас тут? Тут гидроизоляция будет. Это первый вопрос гидроизоляции. Я сколько посмотрел, я, по-моему, тоже говорил. У нас получается первые 2 слоя до каналов. Всего 2 слоя, потом канал начинается. То есть раз, два. Как бы везде говорится про 3 должно быть слоя, чтобы от температуры вот это не начало плавиться. Либо я хочу спросить там, где покупал печку, можно ли класть так, либо надо еще дополнительный слой. В этом случае мне кирпича не хватит, то есть мне придется еще кирпичом выложить дополнительный слой здесь под печку. Это первый вопрос. Второй вопрос я уже озвучивал. Это я еще пока не знаю, тут корневая труба должна быть. Как выход делать? То есть просто кирпичи резать или что? Вот как-то вот это странно, непонятно, почему это на схеме нету. Это я все хочу выяснить на неделе, чтобы на следующей неделе уже, по крайней мере, первый слой выложить. Так, я тут принес кирпичи. Здесь вот указаны. Берем там первый номер 22 штуки, такой-то номер столько-то штук. Вот я их принес. Сейчас они у меня по номерам там разложены в гараже. Сейчас я попробую просто так прикинуть, чтобы на следующий раз все было готово. Найти растворы нужные, все, что надо. Как-то я тут попросил, думал, пенсионеров каких помочь. Но что-то все привыкли делать вот как надо. Они, то есть, смотрят, что уже кирпичи не того размера, тут какие-то странные. Все такие, не-не-не-не-не. В общем, придется все делать самому. Думал сразу выложить, думал взять отпуск и заняться, но по ходу мне не получится взять отпуск. Это раз. Второе. Второго, в принципе, нет причины. Ну, буду укладывать, может, по слою, по 2 по выходным. Если холодно слишком станет, потому что уже заморозки начинаются, тогда я просто оставлю уже. И в следующем году весной продолжу. И займусь полами, потолком. Ну, как-то так. И заодно в следующей, надеюсь, неделю будет уже ясно, как пойдет труба у нас. Вот этот вопрос с проходом между вот этими всеми штуками.
И уже точно буду знать, как двинуть печку. А сейчас я просто так выложу ее, вот как по схеме полагается. Посмотрим. Так, сложил первый слой. Это так все на скидку, просто посмотреть. В общем, ничего сложного. Собираем. Мы, конечно, когда везли на прицепе кирпичи, их пошкрябало так довольно нормально. Я вообще боялся, что будут какие-то переломанные по этой погребенке. Ну, ладно, ничего страшного. В принципе, вроде они нормально выглядят. Будем надеяться, что все будет хорошо. Так, сейчас я пойду почитаю инструкцию, что тут какие смеси надо приготовить, потому что там еще куча мешочков. Я еще не разобрался, что там куда. Пойду читать. Так, почитал инструкцию. В общем, все уже не так страшно, как казалось. Здесь делаем зазор 8-10 миллиметров с допустимым отклонением там плюс-минус 4. В принципе, вот у меня как раз 8 миллиметров. Это из комплекта 26 номер. Это огнеупорный кирпич, который, значит, укладываем все на глину, глинопесчаная смесь, а вот которая огнеупорная на мертель укладываем. Сейчас я пойду посмотрю, что у меня есть, и заодно хочу сколотить прямо раму под размер, чтобы начинать, ну, чтобы более легко было первый ряд выложить ровно как надо. Еще потом уровнем просмотрю, как у меня тут лежит, ровно неровно, чтобы там предполагается в инструкции, что мы еще раствор снизу кладем, чтобы выровнять кирпичи под уровень. Ну, это типа опционально и не обязательно делать. Так, смотрим, что у нас в комплекте было. Это у нас ГПС, смесь глино-песчаная. Вот на нее будем вкладывать оболочку. Там печной центр камень, срок годности, тра-та-та-та-та. Тут ничего не сказано, как ее мешать там надо. Надо будет это просмотреть. Это у нас цветной кладочный раствор. Это он для фасадных внутренних работ, для вкладки. Хрен его знает, зачем она. Наверное, снаружи делать, видимо. Ничего про это не сказано вроде бы в инструкции. Здесь М10. М10 маркировка. Это, видимо, мертель. Вот это огнеупорный кирпич складывать. Вроде это все М10. Видимо, да. Тоже, соответственно, вроде как нету никакой инструкции. Непонятно, как его мешать, надо будет узнать. Так, вот наш склад. То, что мы вчера... Больше всего единичек. Их сразу вот в отдельное место надо складывать. Остальное все тут по мелочи. Совсем мелкое мы убрали в коробке, чтобы не затерялось. Тут такой мелочи. Тут есть, значит, у нас... Что там? Дверка поддувальная. Такая вот она. Закрываем. И вот так вот закрывается. И две дверки прочистных. То есть вот такая дверка прочистная. Все от рубцовского литья. Так, значит, убрать обратно. И здесь вот такая каминная дверька. Тоже рубцовское литье. Вот открывается. Ну, не буду открывать, она охрененно тяжелая. Ну, в общем, все путем. Здесь вот вата, я еще не знаю, куда там ее надо укладывать. В инструкции не понял. Я так понял. Есть еще вот колосник. И вот это я не знаю зачем. Также я увидел, что там по инструкции требуется какая-то плита из какого-то материала. Не запомнил название. Видимо, ее надо отдельно купить, потому что в комплекте не было. Или нам забыли ее привезти. Не знаю. Все кирпичи с клеймом таким идут. Забыл, мне говорили, что это за витебские, что ли, кирпичи или что-то такое. В общем, типа более-менее ок. Так, вот такие плиты разные, разных размеров. Я даже не знаю, из чего это сделано. Какой-то камень, как будто бы. Хотя нет, наверное, какой-то раствор. Хрен знает. Сейчас пойдем инструкцию еще почитаю. Так, вот смотрю. Вот этот лист, жесткий порог, размеры, и тут еще два спереди, 150 на 560, хрен знает, что за порог имеется в виду, но в общем в комплекте вот этого большого точно нет. Я не нашел упоминания ваты вообще в этой инструкции, видать на место порога вот эту вату положили, не знаю почему, надо будет опять вопрос задать.
Я также начал уровнем посмотреть. Вот здесь у нас на наплыв идет. Получается, чуть-чуть вот этот вверх выходит ряд. Хотел чуть-чуть, ну, он все равно должен быть в ту сторону сдвинут. Я пытался подтянуть, тяжело слишком, не смог. Лебеди. Первый раз вижу в этом году, что они тут летают. Фарсана их перепугала, они теперь готовы где угодно летать. Смотри, смотри, строятся клином. А этот опоздавший. О, смотри, вон последний один. Один остался. Так, примерно выставил печку, как она должна стоять. На самом деле еще не до конца, поэтому тут так. Во-первых, видно, что этот я криво бросил, но это ладно, все равно придется снять, потому что с трубой еще не ясно. Значит, вот по инструкции в 3-4 ряду будет проход под печь и ровно по центру. Вот я отметил середину. Значит, печь где-то вот здесь вот пойдет. Должно вроде места тут хватить. Ну, в общем, на этой неделе я все узнаю. И вот стропильная нога, и у меня нитка висит, она к ней привязана. Видно, что мы упремся ровно в стропильную ногу, то есть ее придется там снимать, эту стропильную ногу, либо делать что-то, ну, обходить. Но это ладно, фиг с ним. В общем, мне осталось решить вопрос только с трубой. Решу вопрос с трубой. Так, что-то с телефоном не то. Вопрос с трубой решится, и в принципе на следующей неделе, я надеюсь, первые 2 слоя мы выложим. Промазали стропильные ноги отсюда снаружи. Это потом надо будет еще снутри все промазать целиком. Все, что есть у нас там.